Добрый день, ведите телеканал «Социальная Краина», а также Черноморскую телерадиокомпанию. В студию «Костянтин Крупский поручил земной доктор уролог Владимир Сыч. Добрый день. Добрый день. Сегодня у нас тема мочекаменная болезнь. Ну, если так вот еще и как-то вот попытаться выглядеть более начитанным, то по-другому он называется уролитиаз. Уролити... Уролитиаз. Да, уролитиаз. Спасибо. Нефролитиаз. Ну, ну, в общем и так далее. Мочекаменная болезнь. Говорят, что 12% мужчин страдает от нее и 5% женщин. Я не понимаю почему такая почему от чего мы страдаем больше и с чем это вообще связано ну наверное нам больше богом дано <с страдать <с именно от этого заболевания но такой э, точно такой статистики я не владею, стоим на 12% мужчин. Как правило, чуть-чуть больше мужчин, женщин, женщины чуть меньше. А какие там основные проявления мочекаменной болезни? Вот что, на что мне нужно обратить внимание обязательно? И я тогда понимаю, что, вот возможно, стоит уже сходить к доктору-урологу. Ну, как правило, основное проявление мочекаменной болезни – это боль. Боль, которая с левой или с правой стороны. У нас две почки, поэтому камни могут пойти как с левой, так и с правой стороны. боль основным симптомом является кроме того, возник, при возникновении боли, тошнота, рвота, э, частое мочеиспускание, появление крови в моче. Э, как правило, мочекаменная болезнь вел, – велотекущее заболевание, которое не проявляется… Uh -huh. у всех, у всех остро. То есть э, конкременты формируются в почках, и потом при отрыве их от сосочков они идут по мочеточникам, э, вызывая перечисленные жалобы, то есть uh -huh. и боли, тошноту и рвоту. Это вот эти самые камни, да? Это вот те, которые камни, которые мы так называем их почечная колика вот людей. Часто используют такое название боли в пояснице и выраженные, которые очень тяжело снимается прием обезболивающих препаратов. Вообще почечная колика является одной из самых сильных болей существующих вообще. А вот эти камни, они формируются из-за чего? Там плохая вода или что-нибудь еще там? Чаще всего очень много теорий возникновения мочекаменной болезни. Более 140 теорий, но чаще всего придерживаются теории нарушения обмена веществ. То есть, как правило, люди, страдающие мочекаменной болезнью, у них есть определенные нарушение обмена веществ. Кроме того, имеет значение урбанизация населения, то есть перемещение ближе в города, где климат и экология не такая идеальная, как за пределами города. Кроме того, изменение, изменение территории проживания. То есть, если резко человек переезжает с одной территории проживания на другую, он меняет... Воду, как вы говорите, меняют пищу, э, дышит не тем воздухом, не с тем количеством микроэлементов, которые он привык к этому. И поэтому иногда возникает как раз мочекаменная болезни у людей, которые переселяются с одной местности в другую. А есть какая-то профилактика? Вот, допустим, ну, я знаю, что у нас там, там, в Киеве или в другом городе, где я живу, там плохая вода. Что я должен делать для того, чтобы не возникла мочекаменная болезнь? Ну, в данном случае по поводу воды у нас вся вода одинаковая, в принципе, в Киеве. И не имеет значения, вы покупаете воду трусковецкую или моршинскую, или она все равно разливается вся и берется с одних и тех же скважин. Вот. Газируется по-разному, реализируется по-разному, но вода одна и та же. Какой-то определенной профилактики это ну, методы таки, такие, что нужно периодически обследоваться. Э -э вот. э -э наши бабушки и дедушки использовали для профилактики отвары мочегонных трав, почечные чаи, почечные сборы. В принципе, это является основной из профилактик. Но то есть, обследоваться нужно. Mm -hmm. А не могу ли я себе навредить, если я буду там, допустим, раз в месяц пить какой-нибудь там почечный сбор, э, или каждый день там на ночь или, наоборот, с утра пить какой-то там почечный чай? В принципе, вам навредить не можете, это и, и это и является, в принципе, профилактикой. Э, мы даже рекомендуем нашим пациентам. сезоны существует определенная, э, в частности, вот сейчас вот березовый сок появился, то есть он является мочегонным препаратом, мочегонным. Э, веществом, который, да, мы рекомендуем для очищения, для профилактики образования мелких конкрементов, на которые, ну, на которых могут формироваться крупные уже. Угу. Также вот арбузы скоро появятся летом, то есть это тоже является. Главное не отравиться, конечно, этими арбузами, но в общем они являются, то есть овощи, фрукты являются хорошими в принципе продуктами, которые могут обладать мочечный. Почечный эффектом. сбор, то есть я должен покупать его наверное, в аптеке, да? То есть да, есть... чаще всего это в аптеках, почечные сборы, продаются почечные чаи э -э существует э -э отдельное название трав допустим, полевой хвощ, медвежьи ушки, кукуруза, рыльца то есть это еще из тех из тех времен бабушек наших дедушек, пап и мам. Угу. Когда раньше то есть мочеками болезнь мы лечили только назначением травм очегонных и приема препаратов обезболивающих. А раньше не было методик лечения, там, выведения этих камней? Только вот пили просто какие-то такие почечные сборы и почечные чаи и все? Ну, само, само, по себе употребление жидкости определенного количества, то есть человек должен убивать в день около двух литров минимально жидкости для того, чтобы не было концентрации мочи то есть моча не будет концентрированная. То есть для того, в любом случае в моче выделяется определенные слизь, фрагменты соли, как мы называем их. Они выходят у нас как бы, при потреблении мочегонных чаев, почечных чаев. Вот. Раньше методики существовали, но раньше мы более, значит если мы сталкивались с мочеками на болезни, то уже прибегали к оперативным методам лечения в сложных ситуациях. В простых заставляли людей... Пить отвар мочегонных трав, увеличивать количество жидкости употребляемой, при этом назначали спазмолитики и обезболивающие препараты. А современные методы сейчас э, что делают? Я не знаю, там лазер какой-то? Современные методы, да, расширили наши возможности. Э, они уже менее. Мы прибегаем к открытым хирургическим вмешательствам. Есть эндоскопические методики, есть ультразвуковые методики, которые, то есть, есть контактные методики, есть бесконтактные методики лечения конкрементов, то есть дробление конкрементов. Экстракорпоральная ударно-волновая терапия, когда с помощью УЗИ вот волн проводится бесконтактная, то есть без внедрения в организм. Дробление камней, они крошится на более мелкие части, и потом выходят вместе с мочой, и мы их не видим. Uh -huh. вот. Есть методы уже более <coughs> такие контактные, когда мы непосредственно можем инструментарием входить в мочевую систему, в мочеточники и дробить эти камни в мочеточниках и в почках, и непосредственно, то есть не прибегая к открытым хирургическим вмешательствам есть какие-то, не знаю, там страны, где наблюдается больше случаев мочекаменной болезни, потому что они живут вот в таком месте. В Украине, то есть по областям, возможно, там... Да, по областям тоже распределение очень значительное. Так более, больше страдает мочекаменной болезнью западные области и восточные. Вот, Все-таки центр менее ми чем ну, по сравнению с западной и с восточной областями меньше предрасположенность есть к мочекаменной болезни. А, то есть ну, на Западной Украине а западной меньше, Украине, да. да Там за, климат за счёт... лучше. Нет, на, на Западной Украине наоборот больше. А, больше? Больше, да. Больше западная и восточная. Центральная, Южная и... И северная меньше страны. А Хорошо, воды. а почему западная Украина, там же вроде бы ну, экологически чистый район? Экологически чистый, но там минерализация воды очень высокая. Очень много минера... вот, вот, вода очень минерализированная, uh -huh. и из-за этого могут возникать... А, кроме того, что вы сказали, вот э, пить там чаи э, почечные, есть еще метод обследования. То есть даже если у меня нет никаких симптомов, я там, допустим, раз в год должен приходить к урологу и проходить какой-то осмотр, как это происходит? Ну, в принципе, да. Это, но это происходит по желанию пациента. Потому что доставить мы и на профосмотр мы их э, всех отправить не можем. Э, вот, как правило, да, э, пациенты обращаются в поликлинику, их направляют по их желанию направляют на ультразвуковое исследование, наиболее распространенный метод исследования при мочекаменной болезни, при других заболеваниях. То есть делаются ультразвуковое исследование, и мы смотрим, есть ли там конкременты в почках, есть ли конкременты в мочеточниках. Но люди обращаются к нам чаще всего уже, когда возникает то есть когда уже Боли, поздно? Да. Ну, поздно, не поздно, но в люб... никогда не поздно, если, если есть возможность этот конкремент вывести. То есть нужно обращаться. Да, раз в год появля... появляться в поликлинике, не обязательно только у уролога, даже терапевт может на... направить на УЗИ. И это не только УЗИ почек, это УЗИ брюшной полости. Это для профилактики любых заболеваний, не только мочекаменной на болезни. Но uh -huh. и другие, которые... Насколько точны эти все исследования, УЗИ? То есть можем ли мы увидеть какие-то там какие мили-мили или микро-микро, там камушки? Ну да. Ультразвуковой метод самый распространенный. Ну, конечно, все зависит от квалификации специалистов. Как бы то ни было, то есть это очень большой бич. То есть, увидеть или не увидеть, опять же, зависит от глаз и квалификации специалиста. То, что разрешает разрешающая способность УЗИ, как правило, 3-4 мм конкременты и выше. Меньше... Ну вряд ли потому что возможности Узи ограничены в данном случае а увеличивается ли вообще количество вот из года в год заболевших мочекаменной болезнью мужчин и женщин? Как прав... нет ну так чтобы сказать чтобы она категорически выросла угу. нельзя так сказать то есть э, все имеет волнообразное течение и как-то что-то в один год бывает. Больше мочекаменной болезни, в другой вот бывает больше воспалительных заболеваний мочевой системы, но они вместе с друг с другом связаны, поэтому одно может вызывать другое и и наоборот. Вот в последнее время говорить о том, что выросло количество мочекаменной болезни. Я не могу так сказать. Сейчас существует очень много э, различных э, частных клиник, государственных клиник, где в принципе делают квалифицированные исследования по мочекаменной болезни, по другим заболеваниям урологическим и не только урологическим. Просто выявляемость, возможно, мочекаменной болезни стала больше. Угу. Вот. Если раньше возможности были ограничены у то нас, то сейчас за счет новых методов исследования, возможности наши для исследования почек мочевого пузыря более расширены, более лучше, чем было раньше. Новые – это что-то новее, чем УЗИ? Или это ну и есть УЗИ? Ну, это ультразвуковое исследование, да. Другие аппараты. Аппараты усовершенствуются. Аппаратов становится больше. То есть возможности пойти человеку обследоваться в разных местах, уже и мест больше где обследоваться. Много диагностических центров, частных, государственных. Вот. Кроме того, появились нов новые исследования, такие как компьютерная томография, которая позволяет более точно определить размеры камня, его расположение. Но никто не следует забывать, конечно, и рентген-исследования, которые, <как> которые использовались и 20, и 30 лет назад, но они не, не потеряли свое... слово... Ну не потеряли свою. Тоже применяется, да, тоже ну, Тоже используется и помогает нам. То есть весь, весь комплекс обследования он является действительно комплексом. Нельзя только ограничиваться на том же самом музее или просто на осмотре пациента. То есть пациент должен обследоваться комплексно. Если есть проблема, то эта проблема должна быть решена. Угу. А, и что потом? Вот допустим там обнаружили э, камень. Какие дальнейшие ну, вот действия? Все зависит от, от размеров конкремента. Если конкремент небольших размеров, там до 5-6 до мм, и больного не беспокоит частые боли или выраженный болевой синдром, или нет больного температуры, то можно, в принципе, вести пациента амбулаторно в поликлинических условиях. Но если у пациента страдает выраженными и почечные почечной колики, если повышается температура тела то есть, кто говорит о услож... осложнении мочекаменной болезни э, воспалительным заболеванием почек, то тогда, конечно, нужно обращаться в стационары. В принципе, врачи в поликлиниках направляют активно в стационары пациентов, и далее уже более... <coughs> вступают более, более, более э, точные методы обследования, где проводятся в стационарах, и уже возможны различные эндоскопические или даже простые, симптоматические и неоперативные не методы лечения. А амбулаторно, Вы говорите, можно там проходить э, лечение? То есть там какие-то таблетки, да, получается? Да, То как есть, правило, может... основное лечение при болезни – это увеличение количества жидкости, потребляемой, имеется в виду неоперативное, если брать, и назначение спазмолитиков и обезболивающих препаратов. При этом контролируется осадок мочи, для того, чтобы не пропустить конкремент, потому что конкременты тоже могут быть разной, разной структуры, разного состава, что может в дальнейшем помочь человеку э, разработать или у врача спросить диету которая может для того, чтобы предотвратить возникновение новых конкрементов. А есть какое-то повторение, да, то есть, допустим, мы нашли там камень, там раздробили его, вы, вы вывели и потом, возможно, еще второй, третий, четвертый. То есть там. тот камень, который есть, то есть есть, я же говорил, то есть в самом начале о том, что э, чаще всего это нарушение обмена веществ. Э, то есть если мы знаем как и какого кого состава конкремент, мы можем уже ориентироваться. Какие может э, пищевые изменения сделать э, больному тостнику, -то назначить диету для того, чтобы хоть как-то предотвратить возникновение новых комплиментов. Mm -hmm. а есть каменная болезнь это хроническое заболевание, как правило. То есть если человек, э, ну, если однократно это возникло, там и раз в 30 лет повторяется, то мы не можем говорить что она хроническая. Но, как правило, чаще всего мы с этими больными сталкиваемся довольно часто. Угу. А есть какая-то наследственность или предрасположенность к этому заболеванию? Да, существует определенно это. Вот если папа или мама болели мочекаменной на болезнь, то чаще всего у детей она есть, будет и проявляется. Насколько она будет проявляться так же, как у родителей, опять же сложно сказать, потому что ну, может, и, может и не проявляться. Но чаще всего все-таки мы от родителей своим, своих берем не только руки, ноги, глаза и уши, да, но еще и обмен веществ тоже у нас от родителей получаем. Как водится, все болезни чаще всего обостряются, ну так, во всяком случае, доктора говорят, весной. Yes. Это с чем связано? Из-за того, что организм как-то ослаблен? Ну, no. Это больше можно говорить про воспалительное заболевание, опять же мочевой системы весной. Но тут же, опять же, я вспоминал о том, что есть сезонность определенных продуктов, которые, в частности, березовый сок. Если люди употребляют березовый сок для того, чтобы вывести тот тот песок, как говорят, в почках, да, то может быть возникать на на этом фоне даже почечная колика. Она механически возникает за счет раздражения мочеточника. Он с, он сокращается и вызывает приступочные колики. Как правило, он быстро проходит очень, но сезонно существует такая. Mm -hmm. Также, если мы возьмем, допустим, некоторые обращаются к нам после санторно-куротного лечения, в частности, трусковец. Съездили попить да, водички. Попить водички, оно погнало мелкие камушки и возникают приступочные колики. То есть это хорошо, в принципе, что камушек начинает отходить значит, он выйдет и в дальнейшем не будет расти. Потому что если камень остается в почке, он продолжает расти и может вырасти до тех размеров, когда нужно будет прибегать уже к оперативным методам лечения. А возможно такое, что вот ты живешь с камнем в почке и вообще об этом не знаешь? Возможно. В вдруг что-то вот УЗИ, слушайте, у вас здесь камень такой там... Да, бывает такое, и довольно часто бывает такое. Когда и он никак живут, не беспокоит Никак человека. себя не проявляет. А можно его там и оставить? То есть вот, не проходить ну, никакое лечение, вообще не обращаясь на это? Все будет зависеть от того, насколько быстро он будет дальше расти. Потому что если он там 5 миллиметров, 6 миллиметров, потом вырастает на сантиметр, через год вырастает 2 сантиметра, значит, мы уже имеем довольно быстрый рост конкремента. Вот. И если мы дальше ничего не будем делать, он может заполнить всю почку, и почка просто погибнет. То есть э, это не, то, не та, получается, болезнь, на которую там можно не обращать внимания. Вот ну, если не беспокоить тебя, ну и живи себе спокойно. Ну да, есть ну, много других проблем, на которые стоит обращать внимание, это точно. Но все, все зависит от того, насколько быстро будут расти эти камушки. Потому что бывает так, что всю жизнь прожил, и никаких проблем особых нет. Бывает так, что раз в два месяца попадаешь к доктору с почечной коликой. То есть и предугадать это, как это будет, и даже... Диеты и все наши профилактические методы могут не, не помочь. Uh -huh. а вы говорите, что если, если пациент раз к вам пришел, то это уже ваш пациент, ну, там, до... Я ну, правильно понял, то да? То есть мы рекомендуем им, да, учитывая то, что все-таки у него уже конкремент, то есть он болеет мочекаменной болезнью. И мы спрашиваем, если у пациента э, была мочекаменная болезнь, был, отходил конкремент, то мы уже ставим диагноз о наличии мочекаменной болезни. Хотя, может, у него на данном этапе и ничего нет в почках. Вот. Но мы рекомендуем пациентам с мочекаменной болезнью чаще появляться у урологов, в частности, проходить ультразвуковое исследование другие методы, если они нужны. А, и получается, вы расписываете там курсы, надо там будет ложиться, допустим, я не знаю, там прокапаться от чего-то там или что-то такое там на, на неделю, то есть это тоже такое вот все ну, светит, да? Прокапаться это все такое все относительно, да, это не всегда капельницы лечат. Вот, употребление жидкости самостоятельное, оно совершенно нормально, так же само для организма полезно, как и капельницы. Вот. Но мы рекомендуем, да, хотя бы появляться, если пациент страдает мочекаменной болезнью, если у него конкремент отошел, то хотя бы раз в полгода, раз в год проходить ультразвуковое исследование показывается показываться врачу. А как вы относитесь к какому-то альтернативному лечению? Ну, есть там какие-то народные методы выведения камень, камней из почек? что даже они могут делать? Это же, ну, там... Очень положительно. Все, что помогает нам в медицине, мы не отказываемся от этого. Все направлено на то, чтобы оздоровить человека, оздоровить население. Если оно действительно помогает, они а прив... а приводят к вреду, не, не наносит вред организму человека или здоровью человека, тогда, пожалуйста, любые... Ну, мы же уже говорили о том, что и травы мочегонные, и почечные сборы, это все, в принципе, то, что наши родители, наши деды, бабушки нам дали еще с тех самых времен, когда... А отследить, помогает или не помогает, мы можем... Опять же, методом ультразвукового исследования. Мы можем смотреть, насколько изменяются размеры, размеры конкремента. Как правило, нужно это делать лучше всего у одного специалиста, который тебя уже посмотрел, он знает, как меняется. Э -э, опять же, на одном аппарате он все это делает. То есть, потому что от, э -э, один человек видит 5 миллиметров, другой человек кажется, что это 6 миллиметров. Значит, мы ставим человека, э -э, пациента в неудобное положение, он подумал, значит, у меня камень вырос, значит, мне срочно нужно что-то делать. А на самом деле он остался таким же, как и есть. А сейчас самый э, прогрессивный способ лечения – это дробление камней вот на месте, да, и потом просто выходит этот песок. Как правило, да, наиболее наимень, наименее инвазивное это экстракорпоральная ударно-волновая литотрипсия. Это когда мы не внедряемся в организм, когда для дробления камней не требуется ни, <связь> кроме наличия аппаратуры. Очень сложной в принципе, аппаратура и дорогостоящий. Не требуется ни нарко... применение наркоза, наркоза, вот не требуется травм при введении наших инструментов при контакте электрическим. Uh -huh. А на почку влияет эта вот ударно-волновая аппаратура? Влияет. Но чаще всего Камни в почках в последнее время не дробятся ударным волновым способом, они дробятся чаще всего в мочеточниках. На мочеточник менее влияет, потому что ну, почка сама получает удары от этих волн. Поэтому микротравмы, конечно, происходят. Но если ставить на чашу весов, спасти человеку почку, раздробив этот камушек, или сделать микротравму, то есть то тут, наверное, все-таки больше слоняемся к тому, чтобы спасти человеку почку. Камни в почках это показание какому-то там лечению, там курортному, там съездить и туда-то там. Конечно, обязательно. Мы рекомендуем всем пациентам, которые страдают мочекаменной болезнью, в частности, трусковец. Это наиболее распространенный курорт, где очень хорошо подобраны, ну, подбираются воды именно для мочекаменной болезни. Для различных форм ее, то есть есть различные конкременты оксалатные, уратные, фосфатные. И подбирается вода непосредственно для того конкремента, который у человека есть, для того нарушения обмена веществ, которые у него есть. Сегодня говорили про мочекаменную болезнь вместе с доктором-урологом Владимиром Сычом. Вы рекомендуете, наверное, так же, как и женщинам, к гинекологу, и мужчинам, наверное, как с какой-то периодичностью все-таки приходить и просто проходить какое-то обследование, даже если ничего не беспокоит? Как рекомендации, рекомендации конечно, есть, но я не могу перехватывать у других специальностей тоже. Потому что каждый, если будет говорить, приходите ко мне через год, так человеку не останется очень много у нас медицинских специальностей. Но хотя бы раз в год проходить ультразвуковое исследование и появляться у врача желательно. Не имеет значения, это будет уролог или это семейный врач-терапевт. в принципе, у нас врачи высококвалифицированные, поэтому если нужно будет и будет какая-то проблема, то к семейному врачу обращайтесь, и, и если есть проблема, то он направит к урологу дальше, а уролог уже решит куда, или на стационарное лечение, или на амбулаторное. Спасибо вам большое. Лікар уролог Володимир Сич був у нас сьогодні у студії. Дякую вам. Спасибо вам. До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.